Привет, ребята! Привет! Как вас зовут? Крейзиком. Вас всех Крейзиком. Вы команда Крейзиком? Да. Класс! А чем вы занимались? Симулятор камина. Симулятор камина? Ух ты! Что это за такой симулятор камина? Камин будущего, который работает на темноте. На темноте? То есть он как-то идентифицирует темноту? Да, чем темнее, тем он больше. А чем он идентифицирует темноту? У него есть какой-то датчик? Да, есть фоторезистор. Фоторезистор. Хорошо. А какие особенности этого камина? Он работает на фоторезисторе. На фоторезисторе это понятно. А может ли камин быть разным в этом проекте? Да. Три костюма. 3 костюма, ага. Пока 3, хорошо. А дальше будете развивать свой проект? Хотите? Не знаю. Ну, развивать свой проект и заработать $1 миллион. Да. Вот это отлично. Хорошо, можете показать свой проект? Да. Хорошо, давайте. Так, показывайте. Что это? Это камин, да? Да. А ну вот, вот я запустил программу. Что мне нужно дальше сделать? Вот я сел. Я хочу попользоваться камином. Мне нужно ввести от 1 до 3. Номер печки. Номер печки. Я ввожу 3. Мне нравится 3-я печка, например. Ага, она синяя. Отлично. И тут маленький такой окончик горит. Да. А почему он маленький сейчас? Потому что свет. Ага, свет. Света достаточно. А если выключить свет? Так большая. Ну, включи. Классно. Классно. А если света оставить половинку? Прикольно. И получается, чем меньше света, тем ярче светит ваш камин. Да. Классно. Так, ну... Можно играть. Да, вам уже можно тестировать продукт, значит, раз вы уже мне его презентовали. А так вы молодцы, ребята. У вас крутая команда. Все. Это тимлид, а это техлид. А мы дизайн.